Всем привет! Сегодня хочу разобрать самую базовую тему в английском языке. Это пассивный залог. И пассивный залог — это предложение типа «мне сказали», «что-то сделано», «документ написали», «подписали». То есть в пассивном залоге нет четко определенного действующего лица. То есть мы не знаем, кто сделал это действие. И в отличие от активного залога, когда у нас точно есть действующее лицо, например, я разговариваю, я подписал документ, мы подписали, вот это уже будет активный залог. В пассивном залоге у нас три части. Это глагол в третьей форме, затем глагол to be, и он будет в зависимости от времени в разной форме. Мы сегодня разберем времена только группы simple в будущем, настоящем и в прошедшем. И по сути, если вы освоите этот пласт, то все перфектные времена и остальное будет для вас намного легче и, в принципе, достаточно быстро. И посмотрим немного настроение пассивного залога. Итак, у нас есть вот такой вот треугольник. Как я уже говорила, здесь у нас будут времена только simple. И если вы запомните эту таблицу, вот этот вот треугольник, то вам будет намного легче вспоминать, какой вариант глагола to be вам нужно использовать. И начнем с верхушки нашего айсберга. Сверху у нас будет будущее время, это will be. То есть, например, мы можем сказать, сумка будет сделана в Париже. Итак, у нас идет первое местоимение, the bag. Затем у нас идет глагол to be в будущем, у нас только один вариант, это will be, the bag will be. И затем, как мы уже говорили, в пассивном залоге всегда третья форма глагола. The bag will be made in Paris. Точно так же мы можем поменять это же предложение в прошедшем времени, и в данном случае у нас уже будет два варианта глагола to be, это was и were. То есть was это с единственным числом, were со множественным. Например, сумка была сделана в Париже, она у нас одна, поэтому the bag was made in Paris. И, такая некоторая, скажем, сложность в количестве будет у нас с настоящим временем. Здесь у нас уже есть варианты is, am, are, то есть уже три. И здесь am у нас будет только с I am, например, мне сказали, I am told. И, например, is это he, she, it, и, соответственно, остальные местоимения у нас будут с are. They are, we are. И вот именно этот пласт настоящих времен, как правило, употребляется, чтобы сказать какой-то факт. Например, сумки делаются в Париже. То есть они, в принципе, там изготавливаются. Нам не нужно уточнять, что это было когда-то давно, что их изготовили. Или точно так же мы можем сказать, что сумка сделана в Париже. То есть это просто какой-то факт, не обязательно уточнять, что это было именно в прошедшем. The bag was made. То есть в данном случае мы можем сказать the bag is made. Как уже говорилось, пассивный залог состоит из трех частей. Это глагол в третьей форме, это глагол to be в зависимости от времени и какое-то местоимение. И возьмем пример. Контракт подписан вчера. То есть здесь у нас нет действующего лица, и это у нас пассивный залог. Если бы мы добавили «мы подписали контракт вчера» или, например, «я подписал контракт», есть четкое действующее лицо, поэтому это был бы активный залог. Но в данном случае у нас пассивный залог, то есть контракт был подписан вчера. И мы начинаем с местоимения, это контракт. Затем у нас будет глагол to be, так как это в прошедшем у нас будет was. И во всех случаях у нас будет всегда глагол в третьей форме. То есть the contract was signed yesterday. Очень важны два слова, это with и by. Если это что-то живое, мы берем by. Если это что-то неживое, будет with. Например, контракт был подписан мной. The contract was signed by me. Но мы можем сказать, контракт был подписан, например, ручкой. The contract was signed with a pen. И разберем еще пару примеров пассивного залога в разных временах. Но опять же, пока мы будем во временах simple. Итак, вспоминаем наш треугольник. Итак, сверху у нас всего один элемент will be, затем прошлое 2 и настоящее 3. И возьмем такой пример. Пианино подарено моей мамой. The piano is gifted by my mom. Здесь мы просто говорим какой-то факт в настоящем, то есть его какое-то качество, оно подарено моей мамой. The piano is gifted by my mom. Или the piano is presented by my mom. Если мы хотим уточнить что-то, что это было в прошлом, то есть оно было подарено, допустим, 2 года назад, то здесь мы уже используем was.
The piano was presented by my mom 2 years ago. И мы можем сказать то же самое предложение в будущем. Пианино будет подарено моей мамой. The piano will be presented by my mom. И, по сути, самое важное в пассивном залоге, чтобы, вы не забывали, что он состоит из 3 элементов. Это местоимение, это всегда будет глагол to be в зависимости от времени. И, что одинаково, это всегда глагол в 3 форме, то есть здесь вы не паритесь, это всегда будет одинаково для абсолютно всех времен. И еще раз вспомним, что пассивный залог, когда нет очевидно того, кто сделал действие. Например, забор покрашен. То есть здесь мы не знаем, кто это сделал, поэтому это будет пассивный залог. Но если мы уточним, например, мой брат покрасил забор, либо мы вчера покрасили, это уже будет активный залог. Здесь построение предложения будет намного легче, и смотрите видео про времена, там об этом будет достаточно все подробно.